Вся правда шансона. Здравствуйте, с вами Катя Катушкина и вся правда шансона. 15 мая день рождения отмечает певица Ляля Размахова. Разгуляй, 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 моя душа. Кто сказал, что с собой не хороша? Родилась она в Петропавловске-Камчатском в музыкальной семье. Пела с детства, переехав в Москву, продолжала петь. С отличием окончила Академию имени Гнесиных, работала в джазовом коллективе и на бэк-вокале у Пугачевой, Вайкули и Маликова. В начале 2000-х начала сольную карьеру. Песни Размаховой «Разгуляй», «Радуга», «Бессонница», «Королева» люди любят и знают. А я пойду, пойду, пойду налево, налево. А я пойду, пойду, пойду направо, направо. Я же королева, я имею право. Мы поздравляем Лялю Размахову с днем рождения. Вся правда шансона.